Для покраски токарного станка клиенту из города Саратов собрали небольшой заказ. Приготовили эпоксидный грунт эмали, цвета по каталогу Урал 6011 3 литра, 3020 1,5 литра. В комплекте отвердитель на каждый объем. Дополнительно клиент заказал грунты эпоксидные и разбавитель для грунтов и эмалей. Мы изготавливаем эмали в 4 разных основах: алкидная, полиуретановая, эпоксидная и индопур акриловая, около 200 цветов. Так что обращайтесь, не забывайте подписываться на мой YouTube канал и заходите в мой Telegram канал, там, как всегда, больше информации.